Роль цивільного населення. Насправді дуже багато людей до нас звертаються, пишуть з якимись певними закликами. Просто люди, які кажуть, ну ми теж хочемо, якось, це наша країна, ми хочемо стабілізувати ситуацію. Наскільки місцеві мешканці, люди з інших регіонів можуть долучитися до того, щоб таки, заспокоїти ситуацію. Ну, і от, і от, здесь, от, видите, от на самом деле, происходит вообще непонятная взагалі непонятні речі. І вернее, не ми, а наша власть опустила ініціативу зі своїх рук. Війна взагалі, це війна ініціатив. То есть кто владеет инициативой, тот и навязывает свою стратегию. С самого начала вообще вот этих всех событий, другие эксперты не дадут мне соврать, мы обращались неоднократно с предложением, чтобы власть занялась не столько, скажем, организацией национальной гвардии, сколько организацией народного ополчения. Это, ну, скажем так, базы для партизанского движения в случае, на самом деле, полномасштабного наступления российских войск. Только это может сдержать. Почему? Потому что собственных сил вооруженных сил и национальной гвардии их хватит только для отражения первого удара, максимум. То есть, если российским войскам удастся прорвать оборону, а им удастся прорвать оборону, то единственным средством это является вот то самое партизанское движение, которое, кстати говоря, ни одно государство еще не выиграло. Это является не только, скажем, средством отражения вот этого наступления, а средством сдерживания. То есть если бы такое движение было организовано, Путин сюда бы и не сунулся. И теперь, упустив вот этот вот момент, мы дождались того, что сам народ начал проявлять свою инициативу. Местное руководство начало проявлять свою инициативу. То есть вместо того, чтобы, скажем, вот это вот скажем, насилие ввести в какое-то организационное русло, власть его упустила. А неорганизованное насилие – это самое страшное насилие. Оно неконтролируемо. Если бы были организованы такие отряды само ополчения, тогда бы не стоял вопрос вооружать или не вооружать. Но вооружение было бы подконтрольным. Его можно было контролировать и в нужное время и разоружить тех людей, которым было разное оружие. Сейчас, да, сейчас и, сейчас, и это, сейчас это... Сейчас, сейчас этого это сделать, но вот если кто-нибудь захватит арсенал, и иди потом узнай, кто захватил, кто взял, сколько взял, как его вернуть назад. То есть ищут проблемы сами на себя, сами себе на голову. И я боюсь, что даже вот после Майдана, после того, что происходит сейчас, власть еще до конца не поняла, что народ уже другой, что с этим народом необходимо разговаривать, что этот народ необходимо не только слушать, и не только прислушиваться, а, скажем, выполнять в общем -то, его волю. Потому что ну, говорить о том, что там внизу сидят все дебилы, ничего не понимают, а вот мы только мы здесь умные и руководим, это абсолютно неправильно. Это абсолютно неправильная позиция, не, не, абсолютно неправильный посыл. То есть вот эта национальная идея, про которую мы все время говорим, э, воля народа, это ну, какой-то симбиоз воль 45 миллионов людей. Она просто так не появляется. Ее кто-то алгоритмизирует, ее кто-то обобщает. И слушать это необходимо научиться. И научиться вести себя так, чтобы каким-то образом ну, на самом деле направлять вот эту волю в конструктивное русло. Вот что зависит от власти. Вот что от нее зависит. И... Пока этого я не вижу. Но это, это понятно, что э, ни за один день, ни за один месяц, не даже ни за один год э, такие традиции не появляются. А это на самом деле должно стать традицией державотворения в Украине. И здесь очень, это очень на самом деле очень трудный процесс. И тут...